Вам, святые всея по путеводным светильникам, деяниями своими осветившими путь небесного восхода, азмного грешный смиренно колено сердца моего, преклоняюсь в глубины души, взываю, умолил мне человеколюбца Бога, да не попустит меже блуждать и по распутьям греха, но да просветит моим ум сердце светом благим святая, якогда то ее озаряем и подкрепляем, возмогу прочее время земного жития, правою стезею непреткновенно прийти ходатайством вашим, к преблагому Господу сподобиться, понял мале причастник быть и духовная ваша трапезы в небесном чертоге царя славы, и мужа с обезначальными его отцом и пресвятыми благими и животворящим духом.